вот я опять на этом озере. Водопадик. Так и идет он. В прошлом году здесь был. В этом году тоже грибы собирал. Народу никого нету. Очень красивое место. Никого вообще людей. Я один здесь. Вот там дорога идет она. Куда домой я еду. Здесь форель водится. Грибной сезон начался. Первое ведро я собрал уже грибов. Очень красивое, сказочное место. Летом здесь купаются. Чистая вода горная, ну холодная. Все, конец связи.